Добрый день, жители города Желтых Вод. Хочу сказать, что меня последнее время не было в городе с 15 числа ноября месяца. Я находился на учениях в Киеве в министерстве, где после обучений был при был подписан приказ о моем назначении в качестве начальника Желтоводского городского отдела милиции. С первых чисел декабря. Я прибыл в Желтые воды уже в качестве начальника желтоводской милиции. Вот, и по настоящее время нахожусь на своем рабочем месте. Вникаю в работу, думаю, все у нас получится, все будет хорошо. Хочу вам довести, что за истекшее время, в ноябре месяце, у нас были случаи грабежей. По данному факту возбуждены криминальные проваджения были факты 14 ноября и 16 ноября, где путем рывка открыто было похищено имущество у граждан. 6 числа по данным работы по раскрытию этих преступлений нами задержан мужчина данные которого я сейчас не могу называть в интересах следствия, так как проводится следствие. Вот. Значит, 7 числа избрана мера пресечения ему, содержание под стражей. Вещественные доказательства по данным фактам нами изъяты. В ноябре месяце у нас участились случаи ощущения кабельной продукции у Картелеком. Нами было принято необходимые меры, задействованы все силы и средства, 6 числа ночное время при совершении хищения кабельной продукции нам и был задержан мужчина, у которого было при себе изъято как и орудие преступления, как и похищенное имущество, кабельная продукция. 7 числа указанного мужчины была избрана мера пресечения содержание под стражей. Данные этого мужчины я не могу вам объявить, так как проводится следствие, проверяем его причастность к совершению других преступлений, связанных с хищением кабельной продукции. По контрольным преступлениям, а именно по двум резонансным убийствам, которые совершены в нашем городе, хочу вас заверить, что работа ведется, велась и будет вестись как сейчас, так и в следующем году, она не приостанавливается. По моей просьбе я обратился к руководству Главного управления Днепропетровской области. Сейчас у нас работает несколько оперативных групп из числа сотрудников уголовного розыска областного аппарата, из числа сотрудников э, управления по борьбе с организованной преступностью. Э, проверяются все возможные версии, э, проводится вся необходимая работа. Да, хотелось бы, конечно, побыстрее раскрыть эти преступления, э, наказать виновных, но... Э, исходя из характера преступления, мы все видим прекрасно, что преступления непростые. Вот, э, совершали эти преступления непростые люди. Это не бытовое. То есть где-то нам чуть-чуть тяжело, где-то мы не успеваем быстро его раскрыть. Но хочу вас заверить, что работа ведется, э, должным образом ведется. Есть определенные оперативные наработки, есть определенные результаты. Вот. Мы продолжаем работать и надеемся, что все-таки эти преступления нами будут раскрыты. В интернете появилось видео, где двое парней ссылаются на то, что их избили работники милиции нашего городского отдела. Значит, по данной информации я могу вам сказать следующее: по данному факту мой мной назначено проведение служебного расследования. Однако уже в процессе проведения служебного расследования данная информация не подтверждается. В двух словах объясню ситуацию. В начале декабря месяца нами при раскрытии контрольных преступлений, а именно этих убийств, мы проводили санкционирование обыска. В процессе обысков нами были изъяты наркотические средства у одного из указанных парней. При проведении обысков и при изъятии наркотических средств присутствовали свидетели, то есть независимые лица которые подтверждают, что насилие к молодым парням со стороны работников милиции не применялось. Само заявление о том, что работники милиции применяли к молодым парням физическое насилие, я могу охарактеризовать как метод самозащиты, то есть способ, как можно уйти от уголовной ответственности за содеянное. Надо работать в этом направлении, потому что все прекрасно знают, что город заводнен наркотиками. это тоже одна из первых задач моих вывести эти наркотики, уничтожить их. Я буду работать в этом направлении, не покладая. Я связываю поджоги автомобилей все-таки, связываю с вот этими убийствами, которые произошли в нашем городе. Я думаю, мы сейчас работаем по этим убийствам, оно у нас будет параллельно где-то и раскрываться эти поджоги. Я думаю, это все связано. С места происшествия все свидетельствует о том, что один почек, одной рукой как бы это делалось. Поэтому я думаю, это, это все оттуда. Сложность, честно скажу, большая сложность в нашем законодательстве в нашем законодательстве где-то оно правильно то, что мы должны брать через суд санкции, то есть все согласовывать, вот, но оно тормозит оперативную работу. Мы не можем быстро, своевременно реагировать, например, и оперативно действовать по какому-то преступлению. То есть у нас преступник чуть-чуть нас чуть-чуть опережает. Это есть, конечно, проблема. Я знаю, что сейчас готовятся изменения. Уголовно-процессуальный кодекс, сейчас они выносятся на рассмотрение Верховного Раду, это как раз те изменения, которые должны нам помочь улучшить нашу работу, оперативную работу.